Сын Таисия Повалий отрекся от матери, которая спела на 9 мая в Кремле. Таисия Повалий снова скандалилась своим выступлением на России. 9 мая артистка спела легендарную украинскую композицию «Пісня про рушник» на пропагандистском концерте «Ко дню Победы». Таисия Повалий с 24 февраля ни слова не сказала о кровопролитной войне на ее родине, однако продолжила выступать на РФ. 9 мая она на сине-желтом фоне и декорации в цветах георгиевской ленты, которую так любят носить рашисты, спела украинскую песню сотням российских генералов, которые дают приказы уничтожать Украину и ее мирных жителей. После этого сын певицы Денис Повалий, который сейчас живет в Испании, опубликовал в своем Instagram пост, в котором попросил не отождествлять его с матерью. «Не надо только о маме сюда», — сказал он. «Это совсем отдельная ее история, и к ней я отношения не имею». Также сын Повалий написал, что он боролся с собой как мог, чтобы уменьшить беспокойство в душе. Впрочем, Денис признается, что для него будущее все равно остается туманным. Он сказал: «Очень хочется взлететь, но сил осталось только на ползание, пресмыкание. Пусть же и наш мир воспарит и очистится от зла и ненависти. Хоть у нас снова появились всякие причины ненавидеть, но я верю в людей до последнего. Мира нам», — заявил он.